Таджиков нужно спасать. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, как и почему сотни пассажиров застряли в аэропортах Душанбе и Худжанда. Подписывайтесь на наши обновления, чтобы всегда оставаться в курсе событий. Сотни пассажиров, имеющих на руках билеты в Россию, застряли в аэропортах Душанбе и Худжанда. Уже неделю они не могут вылететь по нужному направлению. Пассажиры приобрели билеты у авиакомпании «Северный ветер». Проблема в самолете. Миродж Авизов, глава представительства компании «Северный ветер» в Таджикистане, рассказал, что пассажиры застряли, потому что агентство гражданской авиации Таджикистана отказало им в разрешении на полет. Мы попытались связаться с агентством, но на наши телефонные звонки никто не ответил. Собеседник в аэропорту Душанбе на условиях анонимности сообщил, что агентство гражданской авиации не выдало разрешение российской авиакомпании «Северный ветер» на перевозку пассажиров на крупном лайнере, так как самолеты компании не соответствуют требованиям безопасности в аэропортах Таджикистана. По словам Мироджа Азизова, дважды им выдавали разрешение на полет на больших лайнерах, но 12 мая отозвали лицензию. Мы продали более 2000 билетов. Собеседник отметил, что за последний месяц они продали билеты в разные города России. В самом начале нам сказали, чтобы в эксплуатации был крупный лайнер, потому что пассажиропоток большой. Когда мы получили разрешение и начали продавать билеты, нашу лицензию отозвали. Если дело было только в несоответствии правилам безопасности, то нам дважды не разрешили бы посадку. Пассажиров много, поэтому мы эксплуатируем самолет вместимостью 440 пассажиров, сказал Азизов. Как вы думаете, в чем на самом деле причина? Ведь собеседник утверждает, что далеко не в безопасности. Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. По его словам, еще одним требованием агентства гражданской авиации было снижение стоимости билетов, чтобы было выполнено. На сегодняшний день у нас самые дешевые цены на билеты в России, и в зависимости от направления стоимость варьируется от 3 до 8,5 тысяч самани, добавил собеседник. Авиакомпания должна была выполнять рейсы из Худжанда в Казань, Иркутск, Пермь и из Душанбе в Санкт-Петербург, Казань и Москву. Пассажиры говорят, что уже устали от ожидания. Курбанали Беков, житель Нурека, должен был в ночь на 12 мая вылететь из Душанбе в Казань, но застрял в аэропорту. По его словам, вместе с женой они уже неделю сидят в аэропорту. Только обещают, сегодня будет рейс, завтра будет рейс. На деньги, которые были у нас, мы покупали еду, прошли повторный тест на коронавирус, так как срок действия предыдущего анализа истек. У всех пассажиров закончились деньги, сказал он. Каждый день переносят дату вылета, но никак мы не вылетим, никто не хочет нас услышать. Боимся отъехать чуть дальше аэропорта, потому что каждый раз обещают вылет. А вдруг нас не будет в аэропорту и объявят регистрацию? Уже дважды истек срок действия наших тестов на коронавирус. Пришлось проходить заново. Скоро не останется денег и на еду, сказала одна из собеседниц в аэропорту. В России проживают и работают около 1 миллиона таджикских трудовых мигрантов. В прошлом году полеты из Таджикистана в Россию были ограничены, чтобы предотвратить распространение коронавируса. Сотни мигрантов застряли в Таджикистане. И с 1 апреля, когда разрешили регулярные рейсы, они пытаются вылететь в Россию на заработки. Но все у них никак не получается из-за безответственности наших властей. Вы согласны? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.